Вот здесь театр Горького, там внизу театральный сквер и памятник Высоцкому стоит. Бывший кинотеатр «Комсомолец». Раньше вот здесь, на этих стенах, висели афиши. Там Адмиральский сквер, а здесь справа театральный сквер и театр имени Горького. Вот там. Памятник Сергею Лазо, театр имени Горького, а здесь памятник Владимиру Высоцкому. Они нацепят меня за одежду, значит падать одетым в блюз. Шлюпочный борт, как надежду, мертвой хваткой цеплюсь. Я на борту, курс прежний, прежний путь. Мне тянут руки, души, папиросы. И я уверен, если что-нибудь мне просят круг спасательные матросы. Правда, скачкой у них перебортом штормы от вахт не вздохнуть. Но человеку за бортом здесь не дадут утонуть. Так случилось, мужчины ушли, побросали посевы до срока. Вот их больше не видно из окон, растворились в дорожной пыли. Вытекают из голоса зерна, это слезы несжатых полей. И холодные ветры проворно потекли из щелей. Мы вас ждем, торопите коней, добрый час, в добрый час. Я уж решил, миновала беда, мне удалось отвертеться, но с неба свалилась черная звезда прямо под сердце. С неба свалилась шальная звезда прямо под сердце. Нам говорили, нужна высота и не жалеть патроны. Вон покатилась вторая звезда вам на погоны.
вон покатилась вторая звезда, вам на подолы. На самом деле, Владимир Семенович был у нас не раз. И то, что его творчество было связано с городом Владивостоком, ни для кого не секрет. Поэтому и Петр Чурилин, и Петр Чагадаев, и Борис Чурилин – это те люди, которые в свое время тоже работали вместе с ним, понимали его. И сегодня тот памятник, который мы сегодня видим в нашем знаменитом музыкальном сквере, тому подтверждение. Творчество поэта связано, конечно, с историей того или иного города, с историей его жителей. И то удивительное, наверное, сравнение, которое сделал он в своей песне, которая вот здесь вот начертана, «Город открыт, закрытый порт Владивосток», оно следует с нами уже на всю жизнь, на протяжении последних десятилетий. И я уверен, что оно останется в памяти еще многих-многих поколений. Как разрезы траншеи легли, и воронки, как раны, зияют. Обнаженные нервы земли неземное страдание знают. Как призывный набат прозвучали в ночи тяжело шаги. Значит, скоро и нам уходить и прощаться без слов. По нехоженным тропам протопали лошади, лошади. Неизвестно, к какому концу унося сиротов. Наше время иное, лихое, но счастье, как старищи.